Всем привет! С вами Чайковская Оксана, и сегодня начинаем цикл новогодних видео, но не просто новогодних, а сказочно-новогодних. Наша задача – украсить камин. Итак, эта сказка началась одним осенним утром, когда ожидание зимы и предвкушение новогодних праздников уже настолько велико, что, кажется, закроешь глаза и пойдет снег. Не поверите, но так и случилось. Хозяйка с радостью приступила к украшению дома. Свечи, гирлянды, еловые ветки, деревянные игрушки. Запасов было много. Вот только камин. Кто бы подсказал, как его украсить? Как только она так подумала, словно маленькие ножки пробежали рядом, и стали происходить невероятные чудеса. Свечи и гирлянды загорелись, и Оксана поняла: украшение камина будет сказочным. Маленькие ножки принадлежали лосю в очаровательной яркой шубке. Он и стал вдохновителем сказки для камина. Вдруг появились два больших апельсина, которые превратились в звездный дождь. Сказочный апельсиновый аромат разлился по комнате, и Оксана поняла: сказка будет про исполнение мечты, впрочем, как и любая сказка на Новый год. Пока она раскатывала глину, думала, какие декорации ей понадобятся, какие реквизиты, костюмы, герои и какими они должны быть, но обо всем по порядку. Какая же настоящая зимняя ночь без звездного чистого неба? А это значит, месяц делаем в первую очередь. Ну а чтобы он не замерз, позаботимся о вязаной одежке. Что же делать дальше? Небольшая деревенька в камине под звездным небом – хорошая идея. Только дома должны быть не обычные, а яркие, с множеством окон, черепичными крышами и печными трубами. Замечательно, так и сделаем. Домики получились все разные.
Один простой, с рождественским веночком на двери, другой высокий, в 2 этажа, из красного кирпича, третий низкий и удлиненный, с покатой крышей, четвертый невысокий, не низкий, с большой трубой. Но все они были очень симпатичные и уютные для жилья. Чем дальше шла работа, тем быстрее хотелось увидеть результат. Ну и вот что у нас получилось. Осталось обжечь и покрасить. А за окном зима разгулялась не на шутку. Посыпала тропинки, припорошила все вокруг. Но не это ли радость? Для детей самое то. Можно лепить снеговиков. Оксана поставила домики в печку на обжиг и села за шитье. Нашими главными героями, решила она, будут 2 брата-лося. Один постарше, другой помладше. В доме царила волшебная атмосфера. Работа спорилась, апельсины и ароматные свечи вкусно пахли. Один очень любопытный товарищ тихонько выглядывал из-за двери, чтобы понять, что же тут такое интересное происходит. Но этот товарищ из другой сказки.
В любом деле главное терпение, а тем более в сказочном. Из множества деталек потихоньку появились вот такие чудики. А теперь закроем глаза. Раз, два, три. И у нас вот такие красавцы. Как оказывается, в печке можно не только вкусные блюда готовить, но и замечательные керамические домики. Как только домики были готовы, Оксана тут же взялась их красить. Она достала новые кисточки и краски, и работа снова закипела. Оставалось совсем немного, совсем чуть-чуть, и сказка для камина будет готова. Оксана зажгла керосиновую лампу, а это значит, что сказка в камине начинается. В одном камине зимним вечером по небу рассыпалось множество звезд. Взошла луна, и от звенящей снежной тишины казалось, что ангелы поют на небе. Лунный свет падал на небольшую деревушку на опушке леса. В окнах зажегся свет и потянуло дымком из печных труб. Вдруг на дороге из леса к деревушке появился гость, а за ним еще один. Это были два брата-лосенка, и сюда они пришли не просто так. Увидеть новогодний паровозик и попробовать леденцы – вот их маленькая мечта. Раздался праздничный гудок, и он появился, яркий, сказочный, доверху наполненный сахарными домиками и сладкими леденцами. Несколько из них были предназначены для наших лесных гостей. Конечно же, Новый год – время для того, чтобы сбывались наши мечты. Но как вам сказка? Осталось ответить на один вопрос. Кто же живет в камине? В камине живет сказка. И делаем ее мы сами. Спасибо, что вы были с нами. Встретимся в комментариях или в следующей сказке. Всем пока!